болоту. Ехали дорогу. Ну. А что если мы по этой дороге только туда уедем? Там нигде не вопремся в ограждение? Нет, там в ограждение мы не упремся везде, но больше к Зеленому выехать. Да мы вот со стороны Зеленого, получается, и едем. Поехали покататься просто. Да, Юр? По дороге и налево. Да, типа Вот мансарды. Ну, не мансарды, а типа этот. Короче, фундамент под ним есть, но это не комната, это, ну, как крыльцо, да. там дорога закаталась. Нет, это внутрянка. Да. А, погоди, да, брус отнимаешь. Да, брус отнимаешь. О, я говорю, сплошно. Здесь все. Да. Выше. Ну, приехали. Да, и окно. Да. Ну там, по И на втором этаже получается направо-налево по окну. на мотоцикле. Вот летом не смогли победить. Раз решили попробовать. Окей, давай. Нету никого. Никого вообще нет. Дорога, знаешь, какая, на болоте она прям заросла. А сюда уже ближе вот этот ручей переехали. Все, и пошло скошено. Дорога какая готовая.
батю дождемся. Я тоже. Прыгай. Ну попробуй. Чё? Чё, вон он, папа твой? Испугался, что ли?